За любовь должны бороться двое. Повторял, словно как бреду. Обещай не оставлять меня в покое, если я когда-нибудь уйду. Отправляй мне пошлые картинки и смешные шутки по утрам. Разбросай по дому невидимки, чтобы я их вечно собирал. Ты же знаешь, в каждой моей клетке есть твой запах и твоя душа. Просто я, как зверь, застрявший в клетке, притаился, тихо чуть дыша. Не бросай меня в ужасном мире глупых одноразовых интриг. Приходи поспать в моей квартире, чтобы я, не дай бог, не отвык. А она его так нежно гладит, руки растворяя в волосах. И никогда никто с тобой не сладит. Твой уход – мой самый жуткий страх. Мы с тобой точно неразлучны, повторял он, словно как бреду. Обещай не оставлять меня в покое, если я когда-нибудь уйду.